Доброго вечора, шановні телеглядачі та радіослухачі на хвилі Пульс ФМ, що її аудиторія доєдналася до лоту наживо. і в ефірі телеканал Лот стартує годинний блок підсумків і аналітики і. гостевый блог нашего проекта у студии Юлия hey, Александр Шелеста, я вам напоминаю, что лучше вьем это прежде всего площадка для диалога. Звоните к нам в студию, задавайте свои вопросы нашим гостям и экспертам в студии. Обсуждайте вместе с нами любую тему, которую мы предлагаем в прямом эфире. Или же предлагайте свои темы. Телефон нашей студии 050 210 08 98. И также есть у нас страничка в фейсбуке Life.Lot.Life. Саме там на странице можно высловливаться, писать, дописывать пропозиции свои высувати, або свои комментарии за Лишати під тими чи іншими, скажімо так, нашими постами, відео і звичайно стежити за нами можна онлайн і постійно ми з вами ну, запалені горемо синім, тобто доступні. Тож пишіть і звертайтеся. Якщо у вас навіть немає проблем, але є думки з приводу того, що ми обговорюємо у цій студії. Нам дуже необхідно знати, що ви конкретно. Думайте і що вважаєте. І от саме звідти із публічної мережі, саме звідти із публічних найрізноманітніших занепокоєнь, ми і дістали тему, з якої розпочнемо цей живий ефір у цьому гостьовому блоці. Говорить сегодня будем о том, куда увозят лес Луганской области и насколько это законно, и какие вообще законные требования для того, для того чтобы вывозить лес. А для этого у нас в студии Владимир Шевченко, глава Луганского областного управления лесового тамысловского господарства. Владимир, добрый вечер. Добрый вечер. Пана Владимира, ну, обурена спільнота, обурена величезными вагонами, Сосни вагонами і вантажівками, що помічені у Рубіжному, що помічені у Сєвєродонецьку. Прокоментуйте, будь ласка, чи не вже стільки лісу на Луганщині? Хоча нам постійно анонсують, що горільник винятково спилюють і вивозять? Що касається законності і незаконності, для этого є справа охраніти. Ви, ви розкажіть, будь ласка, Но... саму історію так. Что, так, так и объем лесу? Я вам цифры приведу, а вы тогда скажете, большой объем или нет. Значит, в 2012 году область готовила примерно 220 тысяч кубометров леса. 2013 – 212 тысяч кубометров леса. 2014, й ну это не характерный год, был 134 тысячи кубометров. В 2015 году 168 тысяч кубометров. В текущем году по состоянию за 8 месяцев 117 тысяч кубометров. Эти вагоны, которые показали по телевидению и раскрутили, вагон входит где-то порядка, пусть даже 60 кубометров, то есть это всего-навсего 300 кубометров. Кроме того, мы выезжали со специалистами на эти вагоны, смотрели, там не только лес Луанской области, там лес из Донецкой области, из Харьковской области. По рубежному. Совершенно верно. Просто э, фирма, которая отпускает лес, приобрела лес, я дружа его дальше поставляет. Э, в рубежном сделала погрузочную, разгрузочную площадку, потому что, очевидно, тупик есть именно поэтому. Что касается леса, много или мало рубится? Ну, 200 тысяч кубометров, вы слышали цифру. Много это или мало? Если учесть, что у нас на подконтрольной Украине территории, я не беру всю территорию, именно подконтрольной Украине, 180 тысяч гектаров покрыта лесом площадь, ежегодный прирост на гектар составляет примерно 3,5 кубометра. То есть по, нетрудно подсчитать, что в год в среднем прирастает в области порядка 600 тысяч кубометров. Из них мы вырубаем прироста менее третьей части. Да, действительно, есть э, заревший лес, есть лес, который усыхает, не полностью усох. Э, есть э, рубки ухода, которые необходимо вести, для того, чтобы в дальнейшем вырос нормальный лес. Поэтому древесина готовится. Мы... Места заготовки не скрываем. Достаточно зайти на любой сайт любого нашего предприятия. Там в разделе рубки весь перечень участков, на которых ведется рубки. И, в принципе, любой желающий может... Приїхати, посмотреть. Законна та рубка йдеть, ні законну, ну, дивіться, а, от звідки все почалося. Почалося передусім із об'ємів. Люди були просто вражені. Вони такого не бачили. А тут чомусь побачили. Ось ці світлини, вони ну дійсно усіх підняли дуже великий гвалт і ну, мовляв, одразу. Заговорили про ну, певних там браконьєрів. От, приміром, от такі пости от, у соціальних мережах вони ну, доволі таки сколихнули громадську думку. Бачимо, що інтернет середовищем розлетілися. Скажімо так, ці світлини, ось дорога на рубіжне, передусім. Ну, це, ви кажете, це нормальне в принципі, явище, і от у такому вагоні вміщається скільки? Порядка 60 кубометрів. 60, тобто, можливо, 65. І це усе ліс, ну якщо так брати, за об'ємами, це ліс, котрий був ну, нормально вирощений, задля того і вирощений, щоб спилений. Ви можете це стверджувати, що ці світлини, це от скільки там вагонів. Щодо Луганщини. Ви ж розумієте, що ми вас запросили не тому, щоб там сказ сказати добре, не добре, працюємо, не працюємо. Люди після цієї, от цієї паніки, так мовляв, браконьєри рублять ліс, почалися ну такі вже несенітниці, що Сєверодонецьк буде піщане місто, засипле піском. Піском город, так. Да. Переживають дуже. Ну, значить, ті, хто не тільки з квартири наблюдає, а їздить по дорогам області в районі Сєвєродонецька. Е видит, где сплошные рубки, и видел, что до этого там стояло, сплошной сухостой. Это последствия боевых действий, которые шли в районе Северодонецка. Не сразу весь лес погиб, он и сейчас продолжает сохнуть. Вот если э, после блокпоста на Новайдар проехать, с правой стороны, сразу там недалеко, э, в феврале месяце мы вырезали сухой лес. Сейчас едешь, там по крайней опять он усох. То есть его опять надо будет э, вырезать. Э, что касается... Того, что люди вроде бы раньше этого не видели. Раньше у нас была единая область, и основная поставка леса шла на шахты, то есть на Донбасс. Поэтому львиная доля леса шла на Пивдене. Ну, совершенно скажем, верно. Про... На угольные регионы. Совершенно верно. Здесь, если лес и шел местный, с Северодонецка, то он шел то же самое через Лисичанск и туда на угольные регионы. Поэтому, получается, как бы наплыв леса тут э, пошел. Только потому, что станица Луганская вынуждена только в этом направлении лес отправлять. Новый Айдар вынужден только в этом направлении лес отправлять. Э, часть северодонецкого лесхоза только в этом направлении. То есть... Другой дороги нет, только дорога через Северодонецк. Если раньше, скажем, с района Трюхизминкин, там Боброва, Капитанова, тот регион э шел через Славяносерск, потому что наиближайшая ближайшая дорога на шахты была, то сейчас вынуждены ехать сюда, отсюда уже, э так сказать, потребители дальше получают древесину. Uh -huh. В самом начале, когда мы запускались, мы говорили много, и у нас было много экспертов и спикеров о том, что во время боевых действий серьезных, да и сейчас горели леса, и было очень много повреждено. Сейчас они готовы к тому, чтобы их, допустим, прочищать и пилить, или их нужно восстанавливать, и сейчас, может быть, меньше надо этой работы проводить. Заревший лес сам по себе не восстанавливается. Если небольшие участки, может быть, самосев идти. Но это только небольшие участки, окруженные сосняками. То есть шишка раскроется, семена бросятся, и благоприятные, если погодные условия, самосев пойдет. В противном случае этот мертвый лес надо вырезать и создавать новый. У нас большие проблемы по станице Луганской. Очень большие проблемы. К сожалению, в области нет потребителей леса. Мы в этом году проводили тендера в июне месяце. Не прошел тендер на Харьковской товарной бирже. Проводили тендер на не тендера, а аукцион по реализации древесины в августе месяце на Харьковской товарной бирже. Не прошел. Должен был состояться тендер завтра на Киевской товарной бирже, не тендер, а аукцион по продаже древесины. Но сегодня нам позвонили, сказали, что аукцион не состоялся, потому что нет покупателей в нашу область. Люди, предприниматели просто боятся ехать в нашу область. Очень много остается лесов еще заминированных. Вот. Мы тесно в этом вопросе работаем с МЧС, Uh, Коли якийсь участок чи любого лісу разрабатываем, приглашаємо сапіров з МЧС, розмініруємо, тільки після цього починається. Ну, це інша тема. Давайте про гроші повернемося, пане Володимире. Ну, дивіться, Ви кажете, що а, там, ну, є проблема зі збутом, у нас серйозна yeah. і суттєва. Yeah. Так от він, цей збут, люди його бачать. Я все одно до цих світлин, тому що це тема нашої розмови. Цей лес, вин, его ж, кто, ж, кто ж бы купил? Сколько скільки лесу ну, реализовано? Значит, леса и, на, и в текущем году реализовано 101 тысяча кубометров. Как я уже говорил, заготовлено 117, реализовано 101 тысяч. 16 тысяч остается еще не реализованным. Львиная доля в станице Луанской. Цена колеблется от сорта древесины. Uh, і от uh, а Станиц... якщо, якщо порівнювати, пане Володимире, порівнювати ліс Луганщини із, ліси, із лісом, ну такої ж приблизно області, там, не знаю, там, Харків туди, ну, хто, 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 за, хто так само збуває ліс, бойові дії не вплинули на ціну Луганського лісу? Uh, Впливають на ціну uh, невозможність реалізації. и логистика, которая складывается при доставке леса к местам потребления, поэтому у нас самый дешевый лес это в Станице Луганской, где его очень много, имеется в виду горельника, там зеленый лес практически не готовится, и э, оттуда рынок сбыта, ну дальше Северодонецка, так скажем, только до Северодонецка от Станицы Луганской это порядка 130 километров, то есть это естественно сказывается на стоимости доставки, на логистике, плюс Блокпости множественные на дороге, машини сутки двоє пристають і тому відказуються лісом брати. Угу. І знаєте, от, знову ж таки, повернемося до от таких от, ми так про реалізацію лісу, лісу, реалізація, масштаби, там, кубометри, тисячі. До нашого ефіру ну, телефонували люди, котрі не можуть вийти і хмизу назбирати. Не можуть це зробити, тому що приходять і забороняють, е, і кажуть, що ні. А тут поруч роблять якісь талони потрібні. А ці талони, е, начебто, можна придбати, і, і все як годиться. А стикаємо, стикаються люди з певною проблемою у цих придбанні цих талонів. Розкажіть про порядок для людей, котрі у сільській місцевості. Змушені, там какие-то дрова себе, э, хмыс, опаливать себе, а, чии-то товары, что чи будет опаливальный сезон. Лес ⁇ это вещь государственная. Поэтому единый государственный закон, что э, если раньше, э, в 80-е, в 90-е годы, в начале 2000-х, э, мог человек прийти в сельсовет, купить э, билет, Ордер назывался на мелкий отпуск леса на корню. Сейчас в Новом лесном кодексе этой э, нормы нет, поэтому человек может только покупать древесину у предприятия государственного. А государственное предприятие тоже его не бесплатно берет. Платит государству своеобразную пошлину за каждое срезанное дерево. Чтобы как-то я понимаю, что есть вопросы финансовые то, что многие люди получают небольшие зарплаты. Есть другой вариант, может прийти, так сказать, заработать себе лес на любом предприятии, прийти там, поджигать костры, порубочные остатки и так далее, и тем самым ему в счет оплаты выдадут дрова. Угу. Mm -hmm. mm -hmm. То есть, пойти попрацювать, ну так, ну, это по волонтерам. Не еду, а удочку, это называется, даете. Ну, есть еще разные названия. Есть назва Панщина, есть и такое в истории Украины ну, была. Панщина, понимаете, не хотите, есть возможность купуйте. покупать, покупайте, вопросов нет. Не хотите работать, покупайте. Это да. розповсюджене явище по селах на Луганщине? Кто-то пользуется, что помог... Заработать Да, люди идут, работают. Кому нужно, тот идет, работает. А сколько стоит Кто не ленится нету такого понятия талончик. Ну, есть определенная цена на определенный там... Совершенно верно. Она утверждена. Цены для населения фиксированы, они все утверждены в финанделе. Ми не можемо там накручувати якісь накрутки туди ставити Це все провіряється і ціни фіксовані для населення. Якщо для предприятия ми піднімаємо ціни, то для населення це фіксована ціна. 050 210 двісті 98 Живий ефір. Шановні телеглядачі, радіослухачі. Долучайтеся. Ну, постійно нагадуємо вам цей номер телефону у Фейсбуку. Так само можна а, залишати свої коментарі. і запитаннями ну, ми їх поставимо у живому ефірі. Пане Володимире, звичайно, то не до вас запитання. Це, скажімо так, репліка. Просто хочеться почути ваш коментар як фахівця. От дивіться, ми маємо е, отакий фотофакт. Ви спростовуєте цю всю історію і кажете, що ну, так вийшло, що. Е, Поїхали всі одним шляхом на Рубіжанський залізничний вокзал, в принципі. І тому всі так бачать, що велику кількість лісу, насправді, вона іншими шляхами і раніше була, і вона досить таки невелика у порівнянні, ну, у порівнянні за роки. Але от є такий е, факт: нещодавно нас телефонували із Кремінського району, і людям просто, ну, оцю субсидію на дрова, ну, вугільну, на дрова, вони, вони не отримують її. Е, е, і тут. Просто по-людськи вас питаємо. От є певна несправедливість, що дрова людям оці не компенсують, субсидії не дають, а ліс відповідним чином ну, продається. Розкажіть чітко людям, щоб вони знали, що який ліс, куди йде. Тому що є, скажімо так, продаж підприємствам крупним, є, скажімо так, що відпускається для населення. Для населення відпускається тот ліс. который, в принципе, им нужен. Если приходит человек, нужно ему там настрапило, на балке, никогда никаких вопросов не возникало. Но, конечно, массово лес скупает крупные предприятия, которые имеют средства для оборота. Кроме того, мы где-то ну, вот, в текущем году часть леса, мы же не весь тот, что затавливаем, реализовываем. Часть леса идет на изготовление доски для населения, бруса. Ну и так далее, там, штакетника и так далее. Работают наши предприятия, как правило, под заказ. На склад не работает. То есть человек приходит, заказ делает, тогда начинаем изготавливать, чтобы продукция не лежала и не портилась. Почему? Потому что в былые времена у нас склады были забиты, но тогда государство платило лесной охране и рабочим денег. В этом от государства ни копейки на содержание лесов не выделено мы вынуждены все сами зарабатывать, в том числе и зарплату лесников, не говоря о рабочих. А сколько утримает лесник по области? В среднем, средняя зарплата в лесном хозяйстве 2400, но это средняя. Если директор предприятия получает порядка 5000, лесник где-то на, на минимальной зарплате плюс 0,75 оклада, это многие степные лесхозы, Белокуракина, Сватова, Беловодск. Лесники получают от 600 до 1200 гривен. Ну и, скажем так, не бракуя лесники? У нас штаты заполнены на 50%. Почему? Потому что ну, связано прежде всего с заработной платой. Заразумело. Знаете, ну, хотелось бы, да, сразу спросить, раз заговорили о деньгах. Не выделены деньги на то, чтобы содержать предприятие, а выделены деньги на то, чтобы леса эти новые садить, к примеру, или Я лечить. еще раз повторяю, ни одной ривны в текущем году государством Ничего. на лес не выделено. Несмотря на это, мы 1200 гектар посадили весной. Но это вылилось, нам обещали, обещали, что деньги будут. Естественно, мы, как и сельское хозяйство, ловим погоду весеннюю, пока засуха не наступила. Были посажены 1200 гектар, поэтому лесная охрана за счет энтузиазма и своей зарплаты рассчиталась за это, так скажем. И как тогда быть, возможно, ну, может, не делать, не работать нельзя. Во-первых, для этого наши предприятия и созданы, прежде всего, для того, чтобы лесовосстановление делать. Работы у нас очень много. Вы знаете прекрасно, сколько леса повреждено в области сейчас врезается, затем будет сажаться. Его надо создавать. Почему? Потому что ну, работа у нас такая. Это наша профессия, наше призвание, мы обязаны это делать. У нас есть звонок от наших телезрителей или радиослушателей. Алло, здравствуйте. Вы в прямом эфире. Как вас зовут? Откуда вы звоните? И задавайте свой вопрос. Здравствуйте. Вот мне интересно, чтобы вас рассказал, сколько леса выпилено там в Капитаново, в Ахтырке, в Александровке. Как его десятки машин везут туда, вот на старый профилакторий, на комбинаторский, там сортируют, потом на машины и везут в на вокзал. Куда он идет? И кто пилит? Ну, что касается э, профилактории этого, это склад вооруженных сил Украины. Э, в текущем году мы туда реализовали, э, сбройные силы э, закупили, оплатили. Мы туда ре реализовали более 5000 кубометров леса только в этом году. Затем оттуда уже куда он идет, эта армия сортирует. И на какие надо подразделения, на какие надо части туда и отправляют. Единственное, что я, когда ко мне обращались из-под Попасной, воинское подразделение, которое на передовой стоит, срочно лес понадобился, но у них не стыковка что-то со штабом была. Я выходил на штаб, с моего кабинета выходили, и они оттуда на следующий день получили 50 кубов леса. То есть этот лес сбройных сил Украины. Зрозуміло, дякуємо за відповідь. А, і ще одне запитання: воно ну настільки, скажімо так, можливо, риторичне. А як ну дійсно, скільки коштує доглядати ліс? От держава не виділила на копійки, а скільки це коштує? Скільки коштує, щоб ліс був доглянутий, щоб ну, все, скажімо так, зростало на само по собі? и, соответственно, помирало на самой пособии дерева, а, скажем так, был больше-меньше какой-то порядок. Сколько грошей нужно Луганской области на лесы? Ну, так ответить тяжело, но я вам скажу, что э, раньше мы получали примерно 50 миллионов в год на ведение лесного хозяйства с государственного бюджета. Сюда входила и посадка леса, и охрана леса, и э, борьба с вредителями. Вот порядка 50 миллионов мы получали с бюджета. Вот э, про шкідників цікавый момент, про диво жучка, который нищить, э, хвою. нищить лисы навколо Северодонецка. Побороли его. Значит, в этом году вспышка была по дороге на Щедрищево. Это звездчатый ткач-пилильчик. Во-первых, с ним очень тяжело бороться. Почему? Потому что, если обращали внимание, хвоинки обутаны паутиной. И когда мы обрабатываем препаратом, вот эта паутина не дает туда попадать. Поэтому его будем планировать обработку на весну, на ранней стадии, пока он не успел паутиной заплести. Только в этом случае и то необходимо будет Препарат э, разводить с дистопливом, чтобы при, прилипало к хвоинкам, рассой там не смыло и так далее. Э, как правило, требуется минимум две обработки. Это по опыту Харьковской области, откуда он, в принципе, к нам... Сколько стоит одна обработка? Один гектар обработки, одноразовый, стоит порядка 120 гривен. То есть это нужно большие деньги, но там площадь небольшая, порядка... 120 гривен или... Гривен. Гривен. Гривен, один гектар. Ну вот если там э, площадь где-то порядка 100 гектар, то есть нам понадобится немалые деньги для этого. А их немае. Ну, конкретно на эти цели. Будем собирать потихоньку. Ну... Часть денег идет от реализации древесины. Почему мы реализацию... Зараза. Почему реализация делается? Мы эти деньги накапливаем в дальнейшем для ведения хозяйства. В принципе, они полностью идут. То же самое будет происходить накопление и на борьбу с вредителем. Пане Володимире, ну, цікавий момент и важливый, ну, насамперед, важливый момент. Вот, дивіться, есть кількість, есть, скажем так, ну, гектары, есть гроши. Область, Чемусь может допомогти державному предприятию? Помогает? Uh, які uh, стосунки? У нас uh, была помощь с области с резервного фонда, нам выделяли дистопливо и бензин, когда горело в районе Лапаскина, то есть uh, МЧС uh, обла администрации подвезло туда 500 литров бензина, 500 литров солярки, ну это для ликвидации чрезвычайных ситуацій. и uh, есть программа, есть распоряжение губернатора о выделении нам 1 миллиона гривен на борьбу с лесными пожарами. То есть мы планируем закупить порядка 100 тысяч ранцевых опрыскивателей, которые многие были уничтожены за этих два года. Частично пожарные рукава, а в основном, конечно, это горючие смазочные материалы. Дистопливо и бензин. Ну, пока еще денег к нам не поступили. Зрозуміло. Ну, ось так, шановні пані та панове, ось маємо те, що маємо, і, скажімо так, виживаємо. Здавалося б, область, до якої має бути прикуто. Ну, це ж, до речі, по всіх лісомисливських господарствах, по всіх областях нічого. По всій Україні. По всій Україні нічого не виділяють, бачите. Ну, отакі ліси, отакі, як то кажуть, Темний ліс. Ось як можна хатеризувати ситуацію із лісами в Україні. Не навчилися, мабуть, іще європейськості у цьому контексті, не доглядаємо ще, жодним чином не, скажімо так, не впливаємо. Адже бо ліс то майбутнє, майбутнє і передусім екологічний певний запас такої міцності нашої з вами. Нашої з вами дороги цим життям. Дякуємо вам. У нас був у студії голова Луганського обласного управління лісомисловського господарства Володимир Шевченко. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що роз'яснили людям, котрі переймаються. Бачать що це за полмінути. Я хочу звернутися ко жителям області. Якщо кому що не ясно. Пожалуйста, можно сейчас развить интернет, заходите, набирайте наше любое государственное предприятие, там есть рубрика, рубки, где указаны квартала, выдела, площадя, какая масса вырубается, то есть какая порода рубается, номер билета. Можно всегда проверить, что именно рубают лесники. Это не есть секрет, мы открыты для общения хоть с общественностью, хоть с кем угодно. Дякуємо вам. Дякуємо. Ми так само відкриті, і так само запрошуємо усіх вас до нашого живого ефіру пристати.